Всем привет! Всех с Масленицей, дорогие друзья! И сейчас я буду печь дрожжевые блины. В 1 литре молока растворяем 2 столовые ложки сухих дрожжей. То есть, если в граммах, то получается 30 грамм. Значит, у нас здесь литр молока и 30 грамм сухих дрожжей, то есть 2 столовые ложки. Добавляем ложку соли и ложку сахара. Затем добавляем сюда 2,5 стакана муки. Затем все тщательно перемешиваем. Пару закрываем крышкой и ставим в теплое место на 3-4 часа. Опару уже я поставила заранее, прошло как раз часа 3, наверное, опара готова. В общем, добавила я 2,5 стакана муки и сюда же добавляем 6 яиц. Отделяем отдельно желток от белка. Белок нужно взбить. И тоже добавляем в тесто. И тесто замешиваем. Вот, добавила, значит, в опару я 2,5 стакана муки, 6 яиц, 6 желтков. И теперь тоже сюда добавляю отдельно взбитые белки. Так. Все. И это все я тщательно перемешиваю. Ну все. И полученное тесто, значит, должно настояться в течение 20-40 минут. Потом его уже можно, не мешая, выпекать. Ну еще завтра я буду делать блины из капусты. Так что кому интересно, заходите, смотрите. Ладно, давай иди. Вот. В этом году как хорошо совпало. И это Масленица в марте. И праздник захватила 8 марта. Правда ведь? И прям пятница, 8 марта. Вот вообще лучше не придумаешь. Ладно, идите. А то сейчас Алочку разбудите. Сейчас блины допеку. Маша, иди раздевайся, руки мои. Я только тебя читаю. Только не порвите, а то это библиотечная книжка. Потом нас ругать тут. Мне надо сдать через 2 недели. А начнем эту неделю первую. Да эту книжку, Маша, можно за день прочитать. Я, значит, буду читать это целых... Нет. 7 плюс 7. Целых... 14 дней буду читать. Ну, не 14 дней, я буду читать 14... Это... Не замерзнут сегодня? Одну книжку я буду читать 14 дней. Один день я почитаю целую книжку. Второй день я прочитаю целую книжку. Третий день я прочитаю целую книжку. Анна, иди сейчас разбудь меня, Алочку. Кто будет блины печь? А это... Там мне еще какой-то огромный... Аня, ты пустили набрала? Я помню, все убила. Что убирай? Я не шарю, мама. Ну просто слушай. Сегодня не читать. Что там у тебя? Не знаю. Сейчас подойти. Это Катя мне дала. И я там это своих друзей написала. Да? Сейчас подожди, я это у меня написала. Ты что написала? Лена. Катя слухала. Такие блинчики получаются. Все дырявые.
Что, Я Маша? читать не буду, Почему? потому что я это прочитала уже давно. Ну, зачем ты добрала ее в библиотеке? Нет, не эту, а это, которую мне задали почитать. Ну, Вот, читать мне задали. Вот, читать, видишь, мне задали читать. Вот. ага. Видите, Раздевайся давай. вот. 19 и 20. А я это уже прочитала. Ну, еще раз прочитаешь. Ну, еще раз прочитаешь, что с тебя будет-то? Давай, иди. И были такие. Вот и Иван у меня с работы пришел. Да, всем привет. Фух, А я тут блинчики пеку, видишь? да, ну это хорошее дело. Вкусненькие. Масляная неделя. Саша сказала, чем больше блинов напечешь, Так, тем плодотворнее год будет. Нет, сколько блинов напечешь, столько в году будет свет. Ой, ну, понятно, хорошая погода. Ну. вот. А еще знаешь, что говорит? Саша мне говорит, что надо в среду есть гороховую кашу. Да? Нет, И чтобы день больше был. нет. Если в среду в доме Примета горох такая, есть, да. а в четверг эти длинные угощения, тогда год богатым будет. Понятно? Так что в среду дома горох ешьте, а в четверг блинные угощения. Что там папа купил? Мгм. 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 Опять кот полазил за Да, рыбка соленая. Маша только что тоже пришла, ты что, не видел ее? что? Я видел, ножки вот так идут, за бугром прячется. Думаю, ну это Маша. Чтобы ветер не удул, она тихонько так. Ну, вот такие блинчики получаются, они все, видите, какие? В дырочку. Вот, такие они плотные. Ну все. Всем пока, до новых встреч. Подписывайтесь на канал.